Всем привет! Сегодня мы с вами разучим упражнение, которое поможет привести в порядок мышцы гортани. Для чего это нужно? Ну, во-первых, наверное, наиболее актуальная проблема, если вы сопите, храпите или причмокиваете ночью, то вполне возможно, что вы будете делать это намного меньше, а если повезет, вы вообще перестанете. Ну и во-вторых, это сделает ваш голос более приятным. Что это за упражнение? Итак, мы наклоняем с вами голову и максимально низко начинаем произносить букву И. И во время произношения мы с вами поднимаем голову вверх, при этом стараясь произносить букву И все так же максимально низко. Если вы попробуете, то заметите, что это делать непросто, потому что напрягаются как раз мышцы гортани. Это их тренирует, это уменьшает провислость вашего неба, особенно ночью, и это обязательно поможет вам в жизни, особенно в ночной. Тренируйтесь, делайте, пишите, что получилось.